4 сентября. Зачем дятел стучит по дереву? Им ответил сам Иисус. Нездоровым нужен врач, а больным. Луки, 5 глава, 31 стих. Миша на выходные поехал с родителями к бабушке в деревню. В старом бабушкином саду поселился дятел. Он целыми днями стучал по деревьям. Миша внимательно наблюдал за птицей. Дятел все время стучит и стучит. «У него не болит голова?» – спросил мальчик бабушку. Господь создал дятла с крепкой шеей и сильным клювом, объяснила бабушка. «А зачем эта птица стучит по деревьям?» – поинтересовался Миша. Дятел – доктор моего сада, ответила бабушка. «Доктор?» – удивился мальчик. Самый замечательный доктор, проговорила бабушка и рассказала внуку следующее. Дятел выбирает больные деревья, в коре которых поселились вредные жучки или червячки. Эта птичка удаляет вредителей, и дерево становится здоровым. «Какой дятел молодец!» – восторженно проговорил Миша. А знаешь, внучок, когда Иисус Христос жил на нашей земле, Он исцелил многих людей. Господь видел тех, кто был болен, и помогал им, сказала бабушка. «Бабуля, почитай мне, пожалуйста, об этом», – попросил мальчик. Важное. Господь наш Бог и Целитель. Он сотворил много чудес исцеления людей. Доверяй Богу.